Так, пацаны, ну что, дракона растаможил, представляете? Талон на выезд, все, выезжаем. Я, я говорю рекордсмен тут на таможне, все меня знают, Дафа этого все знают. Пришел в бухгалтерию, говорит, ну мы хоть в глаза увидим этого олигарха. Кто тут говорит, 26 дней отстоял. На контрольный пункт пришел, ну на выезд, на калитку. Мужик говорит, вы что его забираете, мы уже не верили. Все, Пополнили казну Державы, дальше поедем в ТЦК, его надо на учет поставить, и дальше в сервисный центр, станет он на уже на украинскую регистрацию и будет продаваться. Сколько? 9, наверное, 9-10 зарплат для Держслужбовцев мы примерно в казну положили. Э -э, около 200 тысяч гривен, растаможка вышла этого этого, этого дракона, вы поняли? Все, короче, сейчас я его туда-сюда и полетели, вы поняли?